В этом году на текущий и капитальный ремонт школ, детских садов и учреждений культуры Сургутского района из бюджета выделена рекордная сумма – 116 миллионов рублей. В предвкушении полномасштабного обновления 2 детских сада Лентора – Теремок и Родничок. Начинаем с кровли, чтобы не затапливало красоту внутри. То есть, чтобы наводить красоту внутри, надо сначала кровлю отремонтировать. В этом году и в одном, и во втором детском саду кровля, оконные блоки. На следующий год внутреннее убранство, внутренние помещения и фасады. Если в Родничке старт ремонтных работ запланирован на начало августа, то в Теремке уже с 9 июля кипит работа. Подрядная организация ООО «Ремстройбизнес» проведет капремонт кровли, вентиляционных шахт и отмостки. На данный момент специалисты подрядной организации провели демонтаж старого покрытия, разобрали двухслойный ковер из рулонных материалов, цементно-песчаную стяжку, бетонные переходные мостики. Работы ведутся поэтапно. По контракту завершить их полностью подрядчик должен 22 августа. Лиана Тангаева, Ленар Камардинов, городская телерадиокомпания «Лентор Информ».